Арарон. Четырехзвездочный лучник Электро из Натвана и член загадочного клана Повелителей Ночного Ветра. Его стиль боя необычен. Для того, чтобы наносить урон, ему вовсе не обязательно находиться на поле боя. Он накапливает энергию ночного духа и превращает ее в удары гиперчувства, которые автоматически активируются, когда союзники вызывают реакцию Гидра Электро или наносят урон, связанный с ночным духом. Благодаря этому Арарон особенно силен в командах на электрозаряды, где его урон идет постоянно в фоновом режиме, пока основной ДД ведет атаку. Его взрыв стихии добавляет еще один уровень полезности. Он призывает сферу-приманку, отвлекающую врагов от хрупких союзников и одновременно наносящую стабильный урон по площади. Главное преимущество Арарона — это надежный урон вне поля боя. Он легко вписывается во многие гидро-электрокоманды и отлично сочетается с такими персонажами как Невилет, Аята, Какоми, Синтю, Елан или Фурина. Кроме того, его пассивный талант возвращает команде энергию, что делает ротацию более плавной и позволяет союзникам чаще использовать свои ультимейты. Еще один плюс. К нему не требуется слишком строгая сборка, поэтому он вполне удобен для игроков, у которых нету хорошего оружия или идеальных артефактов. Но у Арарона есть и недостатки. Его эффективность сильно зависит от наличия гидроперсонажей. Без них частота активации гиперчувства резко падает. По числам его урон уступает топовым пятизвездочным саппортам, вроде Яймика, например. Или же той же Фишель. На низких созвездиях он довольно прожорлив к энергии, поэтому приходится собирать восстановление энергии или ставить в команду батарейку. Его приманка во время ульты хорошо работает против толпы врагов, но абсолютно бесполезна против боссов, что снижает ее ценность в одиночных боях. И наконец, чтобы раскрыть полный потенциал Арарона, нужна четкая ротация и слаженная команда. Без этого он может оказаться слабее, чем есть на самом деле. Оружие для Арарона. У Арарона довольно гибкий выбор оружия. Он хорошо себя чувствует как с премиальными луками, так и с доступными четырехзвездочными вариантами. Среди легендарных лучшим выбором считается Элегия Погибели. Она не только дает восстановление энергии, но и усиливает команду, что идеально подходит под его роль. Из других пятизвездочных оружий подойдут Аква Симулякрум, Полярная Звезда, Небесное Крыло. Все они по-своему хороши для Арарона. Среди четырехзвездочных отличные варианты Разрушитель Цепей, крафтовый из Натвана. Также подойдет Охотник во Тьме, Бесструнный и Ода Анемонии. Если вашей команде не хватает энергии, смело берите лук Фавониуса. Он сделает ротацию стабильнее. Артефакты для Арарона. Главный набор для него — это свиток Героя Сожженного Города. Арарон может легко поддерживать эффекты этого сета, даже находясь вне поля боя, что делает его лучшим выбором, особенно если вы собираете Арарона как саппорта. Если вы собираетесь собирать Арарона как саб-ДД, есть тоже варианты. Это Золотая Трупа, или же самый древний вариант — это Громогласный Рев Ярости, который, по сути, работает идеально, так как Арарон активирует вот эту реакцию Электрогидра, и этот сет будет работать. Ну а Золотая Трупа работает, потому что Арарон, как и Фурина, работает из кармана, а потому весь эффект сета он будет активировать вполне. Статы и приоритеты характеристик. Основные статы. В часы ищем силу атаки или восстановление энергии. Особенно восстановление энергии, если у вас недостаточно, чтобы ульту активировать вовремя. В кубок бонус электроурона или силу атаки. Силу атаки можно брать, если у вас есть вот этот вот сет, свиток Героя Сожженного Города, то есть его... Ну, не то чтобы сигнатурный, но сет, который ему больше всего подходит. И еще плюс, если у вас есть C2, можно спокойно тоже брать силу, потому что он бонусом получает 32 бонуса электроурона, халявно, по сути. И корона там несложно, или крит шанс, или крит урон, то есть как бы несложно выбрать, в зависимости от того, чего у вас не хватает. Ну и сабстаты, это, конечно, крит шанс, крит урон, сила атаки.
и мастерство лишними не будут. То есть мастерство тоже нужно, так как он от элементальных реакций играет. Плюс восстановление энергии тоже ему нужно, особенно если вы с Фавонием. Восстановление ему нужно 140, если в команде есть еще один электроперсонаж. Если он единственный, то надо хотя бы 180, чтобы вовремя активировать ульту. Теперь примеры команд, в которых Оророн себя может хорошо раскрыть. Основная команда Оророна это Электрогидра, естественно. Команда, в которой используются все преимущества эффектов суперчувствительности Оророна для нанесения урона электро по области с заданным интервалом. Ну и с достаточно большой частотой. Теперь варианты команд, где основной ДД использует благословление Ночного Духа. Эффект суперчувствительности Оророна также может быть активирован уроном, связанным с благословлением Ночного Духа, что делает персонажей Натвана, таких как Часка и Ифа, хорошими союзниками Оророна. Эти команды, в частности, также могут использовать реакцию Гидроэлектро, что дает Оророну наибольший шанс получить и полностью использовать благословление Ночного Духа. В этих командах, например, в первом случае, где Часка наносит урон через заряженные атаки, потому здесь не получится поставить Синчу. В первой команде здесь Фурина как саб-ДД, также она бафает, и Беннет тоже бафает. Во втором случае Какоми помогает чаще активировать гидрореакцию, плюс она еще хилит. Йоан как саб-ДД опять же помогает активировать гидроэлектрореакцию вдобавок. Ну и Часка, собственно, наносит урон. В варианте, где у нас Ифа в команде, Фурину можно заменить на Синчу, так как Ифа может и через заряженные, и через обычные атаки стрелять, как таково. И еще один вариант, это где Оророна можно использовать в команде с дендро-персонажами для активации цветения. В таком случае нужно будет Оророну собрать много мастерства, желательно, и подобрать правильную команду. Таким образом, в первом варианте Оророн будет развеивать гидро- и электроэлементы, позволяя проще активировать и создать семечки и запустить их. Нахида будет вешать в дендрореакцию, дополнительно наносить урон, бафать на мастерство, ну и Фурина будет в этом случае саб-ДД, позволять активировать дендро и электрореакции, ну и плюс она может бафать тоже в этом случае. Во втором варианте Нювелет у нас будет основным ДД, Фурина саб-ДД плюс будет бафать, но Оророн, естественно, будет из кармана атаковать, а Байджи под своим щитом будет создавать дендро семена, которые потом будут запускать Оророн, плюс Байджи во время щита бафает дендро реакции. И последний вариант, тут Альхатам у нас уже выступает в роли основного ДД. Здесь Елан будет как саб-ДД, позволять активировать быстро дендро, гидро и электрореакции. Ее можно в этом случае заменить на Синчу тоже, если что. Ну и Кирара плюс тут еще вот будет позволять быстро дендро-реакции заменить. Ее тоже можно здесь заменить на Байджи или же на Нахиду. Теперь геймплей за Оророна. Играть им легко, ничего сложного нету. Большую часть времени он находится вне поля боя и оттуда наносит урон. Сейчас вот к врагам вот я подлечу поближе. Бой начинаем с его элементального навыка и с бафов членов команды, какие у вас есть, и какие вы можете или какие хотите активировать в этот момент. И переключаемся на основного ДД и используем его умение, то есть наносим урон, в общем-то, ничего тут сложного нету. И Оророн будет из кармана наносить урон. Если враги, против которых вы сражаетесь, любят бегать в разные стороны, скакать туда-сюда, Оророн в этом случае очень полезный, так как его ульта приманивает врагов к ней, к его ульте. И таким образом они не будут сильно разбегаться по сторонам. Активируем ульту.
И как видите, они все стараются подходить к этой культе Арарона. Но все же проблему это не решает, так как они в любом случае начинают скачать в разные стороны, опять же. То есть, можно предположить, что это можно использовать как небольшой такой щит. То есть, враги будут атаковать не вас, а ульту Арарона, по сути. И сейчас я вот какого-нибудь еще босса, не знаю, покажу. Например, вот этого пульпу бесючую. Здесь сейчас под всеми бафами прям возможными. Как видите, с чаской достаточно хорошо играется Арарон. Неплохо, часку мне подстрелили под конец. И на этом все. Всем большое спасибо за просмотр. Кто новый на канале, подписывайтесь, или кто еще не подписан. И, собственно, посмотрите другие видео. На главной странице я выделил плейлисты, которые, скажем так, самые основные для моего канала. Но, если что, можете зайти в раздел с плейлистами и там уже поискать, что вас интересует.